Здравствуйте, мы семья Стуканова, приехали из города Криворог. Так как после ликвидации предприятия мы остались после работ, без работы, и имея на руках двоих несовершеннолетних детей под опекой, начали поиски работы в городе Киев. Стал, Стал, да, Стал да, о по покупке, по покупке жилья, денег у нас своих было немного, а квартира должна быть двухкомнатная. Мы, Знаешь, мы сейчас... к разным застройщикам и... Только Друзенко Андрей Анатольевич пошел нам на уступки. Без полноценного первого взноса продал нам двухкомнатную квартиру. Но самым приятным моментом стало оформление права собственности без полной оплаты стоимости квартиры и прописка в ней же. Прочитав на форуме негативные отзывы, мы были шокированы. Мы верим, что один и тот же человек может так двулично поступать в данной ситуации. При встрече с друзьями Андреем Анатольевичем мы выяснили, в чем, собственно говоря, проблема. И убедились в том, что человек, который получил квартиру, в принципе, по таким же условиям, как и мы, без полной стоимости, оформили частную собственность на нее. И он поступил очень неадекватно, я так считаю, вообще неправильно, как поступают люди, не совсем добросовестные. Кроме того, он подбивал людей поступить так же. И это, это крайне возмутило и нас, он, ну, как бы, мы сейчас в данной ситуации находимся и не хотим, чтобы о нас тоже плохо думали. И я считаю, что Друзенко очень порядочный человек. Он пошел навстречу нам. Пошел навстречу не только нам. И многие такие, как мы, смогли получить свое жилье и проживать в своей квартире. Вот. И мы благодарны Андрею Анатольевичу за то,